В столице Перу, городе Лиме, легковушка столкнулась с самолетом. Военное воздушное судно с экипажем из 2 человек парило очень низко над городом. Оно потеряло высоту, задело провода и рухнуло прямо на автомобиль, припаркованный на одной из улиц. К счастью, никто из прохожих или водителей не пострадал ни под обломками, ни от оборванной электросети. Да и сами неудачливые пилоты, на удивление, отделались ушибами. А вот машинам, что легковой, что крылатой, повезло куда меньше.